Всем привет! Вы на канале Валерия ТВ. Вот она, эта Валерия и есть. Кашлюха. Пришла со школы и кашель невыносимый. Что делаешь? Печенька ешь? Ага. Лекарства совсем не помогают от кашля. Лежит и мультики смотрит. Как мультик называется? А. И кашель вообще невыносимый. Лекарства даю, все никак не помогают. Купила лекарство. Тусикот. Что? Сейчас. Мерила температуру. Температуры нету, слава богу. 36,6. Это самое главное. Сопливчик лежит. Все как всегда на столе. Купила ей от кашля Тусикот. Наш белорусский. Не знаю, что-то даже не помогает. Уже 2 лекарства. Сейчас пойдем ноги, наверное, парить будем. И от насморка Ксилин. Ну, еще даю немножко мукалтина ей. Но что-то совсем не помогает. Вот. Вкусная печешка. Да? Сейчас пойду сделаю тебе, будем ножки парить. Хорошо? Мам, ты на паузу поставить? Ну что, ножички опускай. Парь ножки. Сейчас полотенчика тебе еще дам. Это какой лимон? Это же горчица. Лимонная горчица. Никакая лимонная горчица. Лимонной горчицы не бывает. Ну, покажи пакетик. Там написано горчица. Покажи ты. Ой, ну потом покажу. Держи ножки. Грей ножки. Маша наша тоже заболела, да? Что? Маша заболела тоже наша. Ночью Маше вырывали, ездили зуб. Да, пока мы спали. Ну да. Когда мы уже... Эй, мама, дай мне. Да я поговорю. Когда мы спали, мама так крепко заснула. И папа так крепко заснул. И бабушка нас разбудила. Так сон мне перебила. Ну да, что утром вообще тебя не поднять было. Да. В школу еле поднялась. Ну как ножкам? Получше? Хорошо. Получше. Я буду еще до самого вечера. До самого вечера? Нет, надо, чтобы вода горяченькая была. Она стать холодной? Ну, конечно, она остынет, потом уже никакого эффекта не будет. Сейчас покажу вам тетрадки, что Лерке задали. Так она угораздилась даже в школе сделать. Абы как. И тут покажу. И тут покажу. Как ты пишешь, да? Первоклашка. Что? Не, держи. Ой. Ну, вынимай ножки, поставь. Что, сильно горячо? Нормально, это хорошо. Сейчас будем делать, переписывать вот это вот, что она написала. Я говорю, сколько делаешь, так делай хотя бы немного аккуратней. Ну, математику нормально написала. Покажи. Я сейчас покажу. Покажи давай. Первое вот что я всегда пишу. Да, красотища. Это еще ничего. А вот одинка плохая. Угу. Только не вот это. Угу. Примеры, а бы так. Абы как. Тут вообще двойка. Тут вообще я пример пока не дописала. Не тут. Угу. Не тут. И тут, и тут. Тройка, вот что это тройка. Ну что, ты только училась же писать. Вот, смотри. Сейчас же ты лучше. Покажи сейчас, которую сегодня ты делала.
А я вот так, ну, мама, я могу сама. А вот тут здесь какие-то штучки писала. Мгм. Следующее, вот эту сначала. Вот следующую, смотрите, как я четверку писала. Ничего, тут галочку поставила. Галочку. А вот это зато красотища какая, правда? Да, А красотища. тут я не знаю, за что мне учитель поставил какой-то кружок, треугольничек и колдуник. Угу. Трудоник. Трудоник. Да, почему-то поставили галочку. И почему-то это плохой пример. Угу. Чокнули учишь. Ну, 2 плюс 2 это же хороший пример. Ну, 2 плюс 2 правильно, 4. А что он зачеркнул? Ну, не знаю, может, не этот надо было пример. Надо было, может, не на плюс, а на минус написать. Поэтому она тебе перечеркнула. Ну, давай дальше. Следующий вот такой пример. Не то четверки наверху. Угу. Следующее, это пока я тут. Тут я писала всякие штучки. Угу. И я нечаянно тут М написала, не Б. М, Нечаянно? да. И тут какая-то красная штука. Чего кофту не переодела? Со школы пришла. Вот, смотрите, тут должны такую штучку делать. Тут я нечаянно тут пример. Угу. Следующее, это четверки. Ну, тут уже нормально. 4 и 3 и 2. Тут двойки, тут Мгм. тройки, тут один. Тут уже хорошо, потому что это ты Четверки, дома четверки. делала. С мамой рядом, да? Да. Да. Следующее, это я пока вот... Это вообще... Я тут-то что? Ну да. Тут тройка вот такая вниз полезла. Мгм. Вот такая четверка по 100 раз зачок это, да. Мгм. И пятерка. Вот как я стою. Мгм. Вот это что. О, боже. Теперь самой смешно тебе, да? Как раньше писала. Правда смешно? Да, смотри, это мне тут галочку поставили, вот такие штучки я писала. Штучки? Да. Какой-то знак, больше и меньше. Зай, штучки это. Смотрите, какая неплохая четверка. 4 или Да. 4? Четверка. О боже. Ну давай дальше листай. Ой, а тут вообще нету. Не, я тут еще. Тут вот такой пример, смотрите, какая-то тройка. Да, Лера сейчас показывает и сама смеется со своих, что раньше писала. Ну сейчас, конечно, уже намного лучше Вот, пишет. смотрите, что я писала. Угу. Писала. Еще я просто карандашом почему-то тут писала. Я просто карандашом писала, потому я боюсь, что я ошиблась. Понятно. Ошиблась. Следующее это... Мама, что ты делаешь? Ну, показывай. Ой, да, красота, красотища. А тут что вообще? Смотрите. Ну, аж красно. Что за смех? Что за смех, я не пойму. И кашель. Ну вот, сегодня уже это в школе делала. Смотрите. Ну дай покажу. Как уже красивенько. Пишет уже. Не то, что в начале. Угу, да. Красота, красотища. Ой, А давай посмотрим, что вы там уже прошли. Читай. подожди, мам. Азбуку. Не посида. Ну, давай, покажи. Это ты сегодня в школе делала, да? Да. А чего так неаккуратно вот это вот? Скажи, пожалуйста. Ну. Плюс почему такой у тебя? Как будто умножить. Умножение еще ж не проходите. Это я... Так когда- все правильно написано. Ну просто что неаккуратно написала. Это я писала, когда было утренник. А, ясно. Так а сегодня не задавали вам? Нет, нам сегодня задавали. А, понятно. Так Если- эти пускай... А по русскому аптам задавали? Задавали. Это задавали? Да. Так и что так криво там написала все? Так, ладно, давай посмотрим, что сегодня задавали читать. Подожди. Хохотуха. Книги какие страшные. Вообще.
все попорванные. Следующее это я первая проходила. Лера, давай показывай, что тебе сегодня задали читать, домашнее задание. Второе это я вот это делала. Второе это вот это. Это била котятки. Угу. Это ты уже давным-давным-давным-давно прошла. Да. Вот тут я когда-то делал, когда давным-давным-давно. Тут опять котики. Угу. Тут я поставила имена всякие. Ну да. Ты чего мультик смотришь? Следующее это вот это. Угу. Угу. Следующее это вот это. Угу. Следующее вот это. Скоро наш папа придет с работы, да? Да. Вот следующее вот это, когда ты проходила. Потом вот это. Потом вот это. Потом вот это. И как я начала проходить по буквам. Первое это А. Ну, зайчик, ты уже пошла в школу, умела Смотри, читать А, хорошо. А. Лера, тебе должно быть стыдно, что ты А. читаешь А. Вы уже где проходите? Учите, ну, мама. Мама. Она сейчас читает А. Она пошла у нас в школу, умела уже хорошо читать. И примеры решает Но это сама нам хорошо. учительница. Это ребеночек так делает. Так он так делает, ребеночек. Но ты же уже знаешь, что это буква А. Это которые детки пошли в школу, они не знали, правда, что это буква А? Есть такие детки у вас в классе? Да. Есть? Которые еще читать не умеют? Ну вот, видишь. Все-таки хорошо, что ты научилась читать до школы. Следующее, Правда? следующее, это вот это. У. Я проходила У. Ну правильно. И тут опять почему-то. Иди-ка еще ножки погрей, сядь. Мам. Следующее это И. Угу. И. Почему-то тут. Ой, ослик и не пух. Это ослик, а не пух. Следующее это О. Обувь О. Нет, почему-то ободок это не О. Да. О. Так ты и не покажешь, правда, что тебе задают? Давай. Ищи. Какую букву вы сейчас проходите? На К мы сегодня не проходим. Не проходили на букву К еще? Вот тут. Ой. Вот, тебе поставили. Это я 3. поставила. А зачем? В книжке ж нельзя рисовать, Лера. Я не рисую. Это нам учится говорить, галочки ставить. Галочки так надо простым карандашом ставить, ну никак не ручкой. Поняла? Ну что, будем сейчас читать, садиться. 2 странички, только совсем капельку задают. Ну зато стихи громадные просто задают. Засовывай, ставь ножки, грей. Ставь. Отойди с голуби. Ты мешаешь пройти. Да. Хочешь погулять? Хочешь, расскажу такую рассказку? Какую? Это загадка. Вы должны отгадать, ребята. Ну, давай. Эту загадку. Кто такой полосатый? Не дикий, не красивый. Полосатый, дикий, некрасивый. Некрасивый? Или красивый? Да, Красивый? да, Я думаю, тигр. да. Сейчас я вам покажу. Вот такой дикий. Я его звала Леша. Угу. Это мальчик. Понятно. Сегодня к логопеду не ходила? Нет. Завтра к логопеду. Это Леша. Леша. Смотрите. Следующее. Красивое, неприятное. Да. Беленькое, не рот.
Какой рот! Ну нет. О боже, беленькая и приятно, и рот. Какой рот? Ой, иди чай пей горячий. Ладно, сейчас сначала. Красивая, беленькая, небольшие, некрасивые глазки. Розовенькая. Я думаю, это кот. Нет. Нет, а кто? Розовые волосы, не белые ножки, такими шариками. Но это уже не загадка, ладно, это уже баловство. Все, ребята, пока. Нет. Нет? Нет? Это лошадь. О боже мой! Это лошадь. Лошадь, я ее назвала Белоснежка. Мгм. Всем привет, меня зовут Белоснежка. Подпишитесь на мой канал. Белоснежка Ки. Это ее канал?